Так, ребят, добрый вечер. Извиняемся за освещение, но снимаем, что сейчас у нас произошло. В общем, была вибрация, то есть треск такой при езде на Camry 55-ки. Camry 50, не суть. В общем, что мы сделали? Мы вот сняли бардачок, располовинили его. Вот сейчас мы покажем. Сейчас я вот покажу. Располовинивается аккуратно вот таким инструментом. То есть вот такие есть. Вот такой, вот такой. В общем, вот так вот располовинивается. Сейчас покажу. Снимается, разбирается. Так. Так. Ну вот так вот, ребята, все происходит. Вот такая картина. То есть верхняя панель снимается. Вот сам замок. Вот такое устройство. И вот так она приклеенная. То есть сейчас мы будем клеить его теперь обратно к этой панели. Что мы сделали? У нас, получается, вот эта штанга, она звенела. Мы ее обклеили вот таким материалом. Называется он моделин. Сейчас покажу. Вот он. Вот такой материал. Вот здесь клейкий. То есть снимаешь, он клейкий материал. Материал недорогой. И вот так вот все от штанги все обклеивается. И обклеивается также и основание под штангами, под низом. Вот. Теперь ничего не гремит. Так что, ребята, пользуйтесь.